Что ты видишь? Что ты видишь?
Крой стынет. Эйвор, ты пропустил начало. Лагерь Кьотви растаял, как снег по весне, когда мы пришли. Отсюда начнем наступление. Да, отсюда. И мы уже готовы. Воины Харальда на своих местах. Только дай приказ. Да, но прежде у меня есть просьба.
Слушаю. Позвольте Эйвору бросить вызов к Йотви у ворот крепости. Бой насмерть. Один на один. Ты хочешь этого? Йотви отнял у моего отца честь и славу. Я их верну. Вопросы чести каждый решает сам. Если Кьотви умрет до начала битвы, тем лучше для нас. Сегодня мой клинок, как острые ножницы Скульд, обрежет нить судьбы Кьотви. Хорошо сказано, воин Скальд. Надеюсь, мы услышим, как об этом сложат песни. Эйвор, поговорим? Басим, Хайсом, это не ваша война, но вы сражаетесь. Это странно. Странно, потому что ты не прав. Наш клан, Незримые, веками вел борьбу против Ордена Кьотви. Вы прибыли к нам, чтобы убить Кьотви? Да. Точнее, чтобы Хайсом мог его убить. Мой ученик уже много месяцев изучает свою цель. Слава Кьотви в других землях так велика? Не его слава, а слава Ордена, в котором он состоит. Орден — это клан, враждебный нашему. Хайсом, не хочу проявлять неуважение к Незримым, но Кьотви убью я. От этого зависит честь моей семьи. Понимаю. Важно то, что Кьотви сегодня умрет. Этого хотим мы все. Сигурд пришел лишь посмотреть, как будет пировать мой ворон. Вы гляньте! Брат Волка, похоже, снова попытается сокрушить меня. Это позор моего отца. Но я верну честь, что ты отнял. Да будет Хольмганг! Здесь! Я вызываю Кьотви! Ты будешь просить пощады, как твой отец, брат Волка. Вопить, как вопила твоя мать. Ты разрушил мою жизнь! Я заберу твою! Ты так же слаб, как твой отец! Танцуешь лучше, чем... Вставай, Эйвор. Тебе рано умирать. Почему ты еще жив? Мы не одни, Кьотви. Все отец наблюдает. Я пролью твою кровь! Я скормлю тебя волкам! Насест для всех воронов! А!
Хель ждет тебя! У меня есть насест для всех воронов! Умрешь!
Сын своего отца. Ugh!
Что тебе нужно? Моя смерть принесет тебе славу. Получи же свой трофей. Отец мертв, Горм! Толк уплачен! Открой ворота, и мы тебя пощадим! Иди валяйся в дерьме! Лучники, цельтесь! Вороны! Убить их всех! Лучники! Стрелы! Мне тут нужна помощь! Берегись, стрелы! Сюда! Веди нас к тележнице, слюнтяй! Thank you.
раздроблю твой череп! Ты лишь тень своего отца, Горм! Ты слаб и глуп! Ты сгоришь, и ветер развеет твой прах! Этот трус сбежал. Его отец умер дважды. Эйвор, дыхание битвы на моем челе. Эту ночь воспоют скальды. Мы выиграли битву, но Горм сбежал. На север, во владение Харальда. Пусть бежит этот побитый поросенок. Его отец мертв, а клана больше нет. Ругья-Фюльке принадлежит нам. Беззубый щенок может стать свирепым волком. Эйвор, постой. Послушай. Ты вернул себе честь. Радуйся победе. Завтра мы будем праздновать. Ты прав, брат. Ты всегда прав.
Гуторм! Отправь весть о нашей победе своему племяннику. Я уже сделал это, Сигурд. Он будет более чем доволен и пригласит вас на свой альтинг Вальрек, кстати. Скажи, что мы придем! Распаленные, с песней славы на устах! Води дружбу с королями, и у тебя будет корона. Если так угодно, Норнам. Возьми здесь все, что сможешь взять. Я доставлю отцу весть о победе, прежде чем он отправится на альтинг. Знаю, Сюнин. В другой раз. Осмотрись вокруг.